Ефесянам 6 глава. Ефесянам 6 глава. Есть такое в Библии? Я лично думал, что есть. Ефесянам 6 глава, с 5 по 8 стихи. Мы продолжим. Ничего, не расстраивайтесь, что мы прекратили поклонение. Мы продолжим завтра на ночной. Там без ограничений. Еще лучше. Поэтому завтра в 11 часов мы там на ночной. Ефесянам 6, с 5 стиха по 8. Рабы, повинуйтесь Господам своим по плоти, со страхом и трепетом. Простоте сердца вашего, как Христу. Не с видимою только услужливостью, как человека угодники, но как рабы Христовы, исполняя волю Божию от души, служа с усердием, как Господу, а не как людям, зная, что каждый получит от Господа по мере добра, которое Он сделал. Раб ли или свободный? 9 стих. И вы, Господа, поступайте с ними так же, умеряя строгость, зная, что и над вами самими, и над ними есть на небесах Господь, у которого нет несоприятия. У которого нет несоприятия. Я проповедую сегодня, братья и сестры, на теме «Научись быть слугой». Интересно? Научись быть слугой. Братья и сестры, в этом мире, где каждый хочет быть боссом в своей жизни. Это слово вам знакомо? В каждом мире, где каждый хочет быть независимой, очень странно говорить о служении. Потому что мир сам руководит, вы знаете, каким духом? Духом эгоизма. Владычествует над людьми. Эго. Или как вы говорите, эго или эго. Эго господствует над людьми. Эго правит людьми. Эго своего. Это значит, я, мое и я. Я, мое и мне. Я, не мое. Я, не мое. Это то, что правит этим миром. Мир, который полно хаоса. Не случайно, что полно хаоса. Потому что и эго правит миром. Братья и сестры, миром, который руководимым амбициозностью и карьеризмом, слово служение звучит унизительным для мира, который под эго. Однако, перед Богом, вау, служить – это высшее почестие. В духовном мире ты не сможешь быть выше, чем уровень твоего служения. Я не знаю, как это лучше сказать. Ты не поднимешься выше, чем настолько ты готов унизиться, чтобы служить другим. Твое уровень понятия, твое уровень увеличения и достижения успеха в жизни определяется. Вы знаете, чем твой уровень смирения служения других. Вот почему я улыбаюсь всем. Вот почему кто-то говорит, что есть некоторые пастора, нельзя подходить к ним. Я говорю, я не такой. Не дай Бог, чтобы я стал слишком такой большой, чтобы ко мне нельзя подходить. Невозможно. Кто-то мне говорит, к вам нельзя попасть. Я говорю, что это ложь. Вы не пробовали. Если кто-то подходит ко мне, я никогда, я смотрю за собой, не скажу, нет, у меня нет времени, я хотя бы улыбнусь вам, это уже ответ. Если я не успею говорить, я прикоснусь к вам.
Если я не могу даже прикоснуться к вам, я сделал глаз к вам. Потому что я здесь для вас. Потому что, Бог поставил меня здесь, чтобы принести вам радость. Что вам принесет радость? Мое прикосновение на тебе. Что тебя прикосновение на мою липку? Аллилуйя. Что тебе принесет радость и утешение? Мою глазку? Давай на тебе. Научись отдаваться людям. Научись и построить свою жизнь так, чтобы твоя жизнь была та и то, что удовлетворяет потребности других людей. Не в греховном плане, но в Божьем плане. Это значит научись быть слугой. Настрой свою жизнь так, чтобы служить людям. Настрой свою жизнь, и я вам скажу, братья и сестры, самые великие имена, которые вы слушаете или слышали, те, которые уже жили и уже ушли, если мы слушаем о них сегодня, это по одной причине. Потому что они многого отдали служению людям. Now, братья и сестры, если даже говорит истину, читайте Библию. Бог с самого начала до конца Библии всегда заинтересован в людях. Все, что Бог делает, Он делает для людей. Все, что Бог делает, Он делает, чтобы служить людям. Бог отдает пророков на служение людям. Бог послал Иисуса, сына своего единородного, людям, только чтобы Он умер, чтобы служить им здесь на земле, чтобы отдать даже во смерти свою жизнь в служение людям. Даже воскресение из мертвых, Он все еще продолжает служить людям. Даже когда Он сидит на престоле, в одесную Бога Отца, и даже там Он продолжает служить людям. Служение людям – это вещь почесть в духовном мире. Почему бы не быть похожим на него? Я думаю, что это честь быть похожим на Бога. Hello! Отдели себе от мира сего. Дух, который правит этим миром, есть дух эгоизма. Это есть дух я, мое. То, что правит этим миром. Стань выше этого. Это слишком низко для тебя. Ты рожден Духом Святым. Аллилуйя. Ты переведен из царства тьмы в царство света. Ты не есть дети тьмы, ты есть дети света. Но ты есть кто-то, который выше эти всякие, детские мирских вещей этого мира. Построй свою жизнь соответственно с небесной. Построй свою жизнь и свою окружающую, чтобы она была похожа на царство. И то, что ты одно из тех вещей, которые тебя сделает похожим на Отца. Служение. Научись быть слугой. Но я вам скажу, тот, кто не научится быть слугой, никогда не научится послушаться Богу. Тот, кто не научится быть слугой человеку, никогда Бог ему не доверит. Его не доверит служить ему. Если ты не умеешь быть служителем человека, ты никогда не станешь служителем Бога. Если ты не умеешь отдавать свою жизнь людям, Бог свою жизнь не сможет брать в употребление других, потому что ты еще не отдал людям прежде всего. Какая у тебя будущее? Узкое будущее или широкое будущее? Я тебе отвечу на этот вопрос. То, что ответит на этот вопрос, то, что определит, какое у тебя будущее, это то, насколько широко открыто твое сердце на служение людей. Ты выкладывай сегодня. Открой широко сердце сегодня. Выдавай твои деньги. Отдай твои финансы людям, служение в церкви, Царство Божие. Отдай свою энергию Царству Божьему. Отдай, то, что у тебя есть в служении Богу. И я тебе скажу, как у тебя будет завтра. Библия говорит, то, что бережлив, сверх мер бережлив,
Stondele skudai elegant. Bedneet. Bedneet to svek mer verejli. A to dayot svek mer abagashai. Brother, tem bullshit at dayot sibia ludiam. Du hopp de mire, tem shire dos pote darashirai. Abidi ego of the beer. Unistujai eta egoism, careerism, eta sremlene, eta sam soyos nem so eta sam ya unistoj eta. И ты не можешь говорить, что ты не такой. Ты не можешь говорить, что ты другой. Нет, мы все такие. Мы все родились с этим одной целью удовлетворить себе прежде всего. Но ты родился не только один раз. Да, ты родился первый раз. Сюда, в этот мир, который управляется эго. Ты уже родился заново. Иной мир, который руководится любовью. Now, brothers and sisters, слушайте сюда. Противояда для эго, против эго мира сего есть служение смирения. Напиши это себе. Противояда. Или как? Противоядие эго, который правит этим миром, есть служение людям смирения. Алло! Никогда не требуй возмездия за служение. Поэтому оно и есть служение. Если ты начинаешь требовать возмездия или награду, это уже не служение, это заработка, это работа называется. Но я говорю о служении. Перестрой свою жизнь. Пускай твоя жизнь не была направлена только к тебе. Пускай твоя жизнь сейчас начинает направляться к людям. Имей большое сердце. Имей широкое сердце. Люби людей. Даже люби врагов. Будь готов служить людям. О, Год. Будь готов даже рабам служить. Я уже давно принял свое решение. Никто не может приблизиться ко мне, быть возле меня, чтобы он был несчастливым. Если ты около меня, моя жизнь должна тебя принести счастье. Если ты возле меня, ты ошибся, потому что поражение от тебя отступится. Потому что неудача уйдет от тебя. Потому что грусть уйдет от тебя. Если ты ошибочно подошел, и ты возле меня постоянно, жизнь Божья оживит твое мертвое тело и мой мертвый дух. Но твоя жизнь должна быть такая же. Прими решение, что твоя жизнь будет жизнь благословения. Дари людям улыбки. Не давай людям раздражения постоянно, что они даже не хотят приближаться к тебе. Нет, твоя жизнь должна тяготеть или как-то притягивать людей. Ты должен строить свою жизнь так, чтобы и любовь Божья исключила от тебя. Ты должен жить так, чтобы люди были счастливы, что они встретили человеком, который жизнь. Если ты будешь занят, давая жизнь людям, если ты будешь занят, давая улыбки людям, если ты будешь занят, давая радость людям, ты сам никогда не будешь грустным. Твоя радость не опустится. Твоя улыбка, потому что ты даешь людям слишком много, не закончится. Она будет шире расширяться. Если ты будешь давать людям счастье, твое счастье тоже не закончится. Она будет наполняться и наполняться. Если ты будешь давать людям тоже финансы, твои финансы не закончатся. Они будут расширяться, увеличиваться. Почему бы не настроить свою жизнь вот так? Ты говоришь, у меня нет чем служить, потому что у меня нет $. Это неправда, у тебя есть зубы. Почему бы не открывать их чаще? Ты говоришь, ты думаешь, это интересно? Я думаю, это правильно. Если вы скажете, что у меня нет чем служить людям, потому что у меня нет автомобиля, я тебе скажу, что это неправда. Если у тебя есть рот, это язык,
Ty możesz Bosia dobrej сказать людям. Перестань говорить о твоих неудачах и о твоих проблемах. Вместо того, говори кому-то комплимент. Тогда тебе будет приятнее, и им тоже будет приятнее. Мир станет чуть-чуть лучше. Дорогие мои, служи людям тем, то, что у тебя есть. Ты говоришь, что мне нечем служить людей. У тебя есть рука. Обними кого-то. Вот так делай. Кому-то ударь по плечам. Им будет приятнее. Глад кому-то, глад кого-то по голове. И ты забудешь о твоих скорбях. Ты забудешь о твоих слезах. И люди вокруг тебя, жизнь вокруг тебя обогатится. Вы думаете, это неправильно? А? Вот что значит отдать свою жизнь в служении. Не обязательно, чтобы ты делал эти вещи, которые, у меня должна быть то. У тебя уже слишком много есть, чтобы служить людям. Серьезно? Серьезно? У тебя уже достаточно есть, чтобы служить людям. У тебя огромные ресурсы. У тебя огромный потенциал. Скажи кому-то, у тебя слишком много есть, чтобы служить людям. Аллилуйя! Откройте, пожалуйста, первое послание Петра, 5 глава. Первое послание Петра, 5. Есть такое там. Первое послание Петра, 5 глава. Вау, братья и сестры, слушайте. Здесь есть наркоман. Кто-то колется в этом зале, еще колется. Бог уже тебя и освободит. Кто здесь колется еще? Алло? Я не вижу руки. Скажи, я здесь? Ага, я вижу. Наверху тоже, да? Где? Там тоже, да? Приведи его сюда. Спит, да? Хорошо, потом концерт, приведите его сюда. Алло, слушайте, будаше. Вау, я проповедую, Бог говорит, стоп, игла. Ага, я понял. Бог хочет освободить наркоманов. Я вижу 4 их, пока понимаю руки. Потом, может быть, больше обнаружится. Так. 1 Петра 5, с 5 по 6 стихи. Также и младшие, повинуйтесь пастырям, все же, починая друг другу, облекитесь смиренным мудрием, потому что Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Итак, смиритесь под крепкую руку Божью, да вознесет вас в свое время. Теперь следующие 5 минут или 10 минут будут очень критические, очень серьезно, очень важные слова я буду говорить. Если ты пропустишь, это может влиять на остальную судьбу твоей жизни. Если у тебя есть ручки, пиши. Слушайте сюда. 5 глава. Помните, здесь написано, также и младшие, повинуйтесь пастырям. Все же, починая друг другу, облекитесь смиренно мудро. Братья и сестры, смирение и служение людям – это не позор. Это Божья лестница вверху. Пишите вы это. Смириться, быть скромным и смиренно мудрым. Будь, скромным. И служить людям, просто давать людям, служить, это не потому, что ты дурак. Это не унижение. Это Божья лестница вверху. Так? Это одна. Дальше. В этих стихах, которые мы читали, есть 3 вида Божьего подчинения или Божьего смирения. Первый.
5 стих говорит нам, также и младшие повинуйтесь пастырям. Это может быть члены церкви и пастор. Это может быть начальник и подчиненный. Как бы это ни было, первый уровень подчинения – это первый уровень подчинения. Младшие обязаны перед Богом подчиняться старшим. Дорогой мой, это не позор назвать своего старшего или босса или лидера. Это не позор назвать его по имени и отчеству. Это не позор назвать его пан или господин или, это не позор использовать вы на того, кто старше тебе. Это Божий порядок. Наоборот, если ты смущаешься, что он же мой ровесник, или вообще он даже годится мне сыну, а как это я буду ему это самое? Он же такой добрый, он не возвращается, поэтому я тут не буду на ты. Перед Богом ты унижаешься. Ты унижаешь себя же. А тот будет радоваться. Привет, аллилуйя. Перед Богом ты никогда не поднимешься выше, чем то, что ты уже есть. Ты будешь наоборот опускаться. Это не позор, когда младшие начинаются старшие. Это может быть духовно, это может быть физически тоже. Посмотри на твоих начальников. Представьте себе своих начальников. Подчиняться начальников – это Божий порядок. Это Бог ставит их над тобой. Если ты будешь подчиняться им и уважать их, Бог тебя тоже поднимет до их уровня завтра. А если ты не умеешь подчиняться старшим тебе, ты никогда не поднимешься. И это одно, а те, которые будут под тобой в будущем, тебе никогда не будут подчиняться. Вот причина, почему многие дети не могут слушаться родителя, мамы. Потому что мамы никого не послушались и не слушаются. Вот почему многие жены не могут подчиняться мужьям. Потому что мужи не поставили себя под Божьим порядком, под Божьим послушанием. Но твоя жизнь должна быть другая. Твоя жизнь должна быть жизнь порядочная. Твоя жизнь должна быть жизнь, руководимым Словом Божьим. Младший починай старшим. Братья и сестры, я вам скажу, как я строю свою жизнь. Не позорно и не унизительно использовать вид для любого человека. Или даже склонить голову для любого человека. Я это делаю радостно. Потому что это мне помогает. Я знаю, что если я это буду делать охотно, Бог мне доверит Божий. Вот первый способ, как ты даже служишь людям, это твое подчинение. Если твоим старшим. Второе. Написано здесь же, все, абсолютно все, подчиняясь друг другу, облекитесь смиренно мудрым, потому что Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Второй вид подчинения, который должен быть в твоей жизни. Написано, все подчиняясь друг другу. Научись уважать каждого человека. Надеюсь, но меньше тебе. Научись уважать каждого человека. Это не позор набрать сумку у твоей подруги и понести. Это не позор встретить сестру на улице и говорить, о, сестра, зачем вам нести сумку? Дайте мне, я понесу вам. Это не позор, это не унижение, быть любезным. О, Год. Нет, это культура. И это культура в Царстве Божьем. И поймите, братья и сестры, Царство Божье – это не клуб хулиганов, это не сборище, уличных. Мы не уличные здесь. Мы дети огромного царства. Мы дети порядочного, нравственного царства. Мы дети, Царства Божьего. Царство Божье, там культура высокая. Там это не культура этого мира, это культура подчинения. Хотя он подо мной, хотя я старше его, но я говорю, я отношусь к нему как равным. Я даю ему его уважение. Библия говорит, дайте честь кому честь. Есть людям, которым нужно дать честь. Я вам скажу, один из них, кому нужно дать честь каждому человеку.
Не будь слишком маленький, чтобы себя видеть высокомерным. Не будь слишком маленьким в духе, чтобы говорить, что я больше всех, я выше всех, и у меня есть галстук 10 и костюм 30. Это ничего не говорит. Когда ты будешь уважать людей за то, что они Божье творение, Бог тебе поднимет твою репутацию, Бог поднимет твой имидж, Бог даст тебе любовь, Бог даст тебе радость, которая полна жизнерадостная. Ты делай людям хорошо, служи каждому человеку, братья и сестры, каждый, абсолютно каждый, достоин нашего служения. Я могу служить каждому, я должен служить каждому. Дорогой, распределяй свою жизнь вот так. Не имей класса, не раздели людей по классовым принадлежностям. Вы понимаете, что я имею в виду? Не говори, что это не в моем классе, это не в моей категории людей. Это человек не в моем образовании. Он закончил вуз, я закончил 2 вуза. Это все ерунда. Смирись себя. И каждый человек will говорить, что все повинуйтесь друг другу. Не только, вы знаете, иногда легче повиноваться, кто старше тебе. Но если человек не старше, нормально, служи ему. Служи от всего сердца. Будь иметь доброе сердце. Есть люди, которые просто проходят мимо всех. Раздраженные. Это так банально, это так, извините, это так смердит. Это так нехорошо пахнет. То есть можно быть другим. Почему бы не видеть в них Христа? Почему бы не видеть рука Божья в них? Почему бы не думать, что, Господь, я спасен благодатью, я мог бы быть таким? Почему бы не сказать, Иисус, давай, помоги мне любить этого человека, помоги мне как-то помочь ему. Вот такое служение. Научись быть слугою. Один способ быть слугою, когда ты умеешь починаться друг другу людям. Себе, другому человеку. Один способ быть слугою, когда младший повинуется старшим. Третий способ быть слугою, третий вид подчинения, это написано в 6 стихе. Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, и да вознесет вас в свое время. Это смирение и подчинение Богу, и служение Богу. Вот почему мы говорим, что в церкви здесь все должны радостью, но радостью служить Богу. У кого нет служения в церкви, поднимите ваши руки. У вас нет ни одного служения, никакого служения. Поднимите свои руки. Это очень плохо, извините, братья. Найдите что-нибудь делать. Даже чтобы приходить вовремя, подметать зал, так далее. Делай что-нибудь для Иисуса. Вы думаете, что Он недостаточно делать для вас? Пойдите хотя бы в молитвенную группу, идите молиться. Или в группу порядка, чтобы приветствовать людей, улыбнуться людям, давать людям радость, евангелизация. Или что-то другое, в районе, или по домашней группе. Подключайтесь. Братья, вы слушаете меня? Это будет твой способ подчиняться Богу, служить Богу. Подчиняться Богу. Это третий вид подчинения. Когда ты даешь себе под руководством Божьим, когда ты можешь себе принести в жертву Богу. Когда ты можешь говорить, Господь, у меня немного, что у меня есть. Немного есть, но то, что у меня есть, я это не удерживаю в тебе. Я не, который мало дает. Я не жадный в отношении к Богу. Бог, я понимаю, что ты мне дал все, что у меня есть. Я понимаю, Господь, что ты источник всего, что у меня есть. Я не буду жадный в отношении к тебе. Если ты говоришь, мне нечего дать Богу, это ложь. У тебя много чего. Чем можно служить Господу? Аминь. Я только что сказал вам 3 вида подчинения. Теперь напишите обязательно 3 вида бунта. 3 вида бунта. Каждый человек бунт. Каждый человек, кто не служит, находится в бунте. Он хочет, не хочет. Если ты не умеешь служить людям, если ты не умеешь служить Богу, если ты не умеешь служить начальникам, ты в бунте. Поэтому я напишу, я хочу, чтобы вы написали 3 вида бунта. Первый вид бунта, мы сказали, первый вид подчинения, это младший подчиняя старшим. Поэтому первый такой же, это самое, первый вид бунта,
И 3 вида бунта также. Первый вид бунта – это когда младшие бунтуют против старших. Это бунт против тех, которые старше тебя. Но вы знаете, конечно, что старше тебя, это может быть в возрасте. Вы знаете, есть некоторые поколения людей, которые сейчас растут, они не умеют уважать старших людей. Они не умеют уважать старших людей. Абсолютно не умеют. Есть некоторые дети, которые кричат на родителей. Замолчи. Составь меня. Боже мой, Боже мой, Боже мой. Не дай Бог. Слушай, я уже могу сейчас сказать, это понятно, что я не буду никогда в жизни кричать на своей матери. Я это делал до покаяния. Но вы знаете, я знаю истину сейчас. И вы тоже знаете истину. Братья и сестры, братья и сестры, братья и сестры, братья и сестры. Бунт против старших. Это украшает дни жизни человека на земле. Бунт против укорачивает дни человека на земле. Вот почему людей в банде, в рэкете и так далее, они очень быстро умирают. Потому что они не поставили это в порядок. Если ты бунтуешь против старших, старший может быть против мужа, ты будешь мало жить. Старший может быть против родителей, будешь мало жить. Старший может быть против духовного лидера, ты бунтуешь против него, ты будешь мало жить. Ты не долгосрочный, ты не долгожитель, как это. Ты не долгожитель в духовном мире. Не только в духовном мире ты не будешь долгожителем. Ты не будешь долгожителем даже в физическом мире. Ты умрешь рано. Я даю тебе 10 лет, проживешь и увидишь. Тебя соберут и выбросят в могилу. Но, братья и сестры, мы знаем истину. И истина сделает нас свободными. Если ты знаешь кого, то не живет по этому слову. Купи эту кассету, подари им. Это поможет им и даст им жизнь Божию. Бунт против старших. Это может быть в семье, это может быть на работе, это может быть в церкви. Это широко. Короткая жизнь. Человек, у кого грудь болит, левый грудь, положите руку на грудь, у вас опухоль там. Я заповедую эту опухоль исчезнет во имя Иисуса. Второй бунт, который есть, это бунт против людей. Бунт против соседа. Иисус сказал, возлюбите ближнего, как себя. Если ты не любишь ближнего, как себя, ты в бунте. Ты не умеешь отдаваться в служение. Библия говорит, что починая друг другу. Если слушайте, человек, который находится в бунте против людей, он не может быть счастливым человеком. Он будет раздраженный человек. Он будет человек депрессии и в угнетении. Это последствия. Бунт против людей. Если ты не можешь служить людям, ты можешь отдать себя людям служение, ты не можешь подчиняться друг другу, ты не можешь быть счастливым человеком. Не все равно, сколько у тебя есть. У тебя может быть миллиард. Но если ты не можешь, ты не умеешь служить, отдать себе служение людям, ты не будешь веселым человеком. У тебя не будет радости. У тебя не будет счастья. Ты будешь постоянно под депрессией. Потому что ты не умеешь давать улыбки людям. Потому что ты не умеешь давать руки помощи людям. Потому что ты не умеешь простягивать руки на утешение кому-то. Потому что ты постоянно находишь недостатки в других. Ты не будешь счастливым. Это называется бунт против людей. Третий вид бунта. Это самый страшный бунт. Третий вид бунта. Это самый страшный бунт. Это бунт. Это бунт против Бога. Это бунт против Бога. Когда человек не служит Богу, он находится автоматически в бунте против Бога. Но бунт против Бога, это заканчивается только одним последствием. Смерть. Не только физической смертью. Когда человек находится в бунт против старших, он может умереть физически. И здесь и физическая смерть, духовная смерть. Если ты находишься в церкви или в церкви,
и ты не умеешь Богу послушаться, Богу слушаться, ты не делаешь то, что говорят в церкви, ты в бунте против Бога. Тем больше или тем дольше ты находишься в бунте против Бога, ты не слушаешься Богу, тем больше ты умираешь. Ты можешь находиться в церкви физически, но духовно ты умираешь. Ты будешь умереть. Дух, ты не растешь. Вроде бы тебе раньше была радость и так далее, потому что ты была тогда очень, ты был тогда очень желательный, но ты отел очень быстро, и ты много тогда повиновался Богу. Но тем больше у тебя есть непослушание к Слову Божьему и так далее, тем дальше ты от Бога отходишь. Тем дальше ты от Бога отходишь. Тем дальше в духовном мире. Ты можешь петь даже на сцене. Ты можешь даже быть лидером домашней группы. Ты можешь быть в служении в церкви. Потому что ты не слушаешься во всем Господу. Потому что ты не... Что значит бунт против Бога? Ты не исполняешь слово, которое ты считаешь. Ты знаешь, что это правда. Бог тебе что-то говорит делать сейчас. Допустим, иди в служение, но ты это сознательно не делаешь. И в духовном мире ты начинаешь умереть. Ты не знаешь, куда твоя... А смерть духовная, это за потерю всего. Ты не знаешь, куда исчезает твоя радость. Ты не знаешь, куда исчезает твое счастье. Ты не знаешь, где твой покой пропало. Ты не знаешь, откуда приходит страх. Ты не знаешь, откуда приходит переживание. Потому что ты не все слушаешь от Господа. Это чревато смертью. Чревато смертью. Чревато смертью. Братья и сестры, о чем я учу сегодня? Какая тема моей проповеди сегодня? Я не понял. Я не понял. Научись быть слугой. Научись быть слугой. Научись служить не только Богу. Научись служить людям. И научись служить. Кому еще? Старшим. Он может быть младше тебя. Он может быть лидер твоей домашней группы. Он может быть лидер твоего предприятия. Научись служить ему. Дальше. Откроем обратно. Давайте вернемся в Ефесянам. Быстренько. 6 глава. Ефесянам 6. 5 по 8 стихи. 5 по 8 стихи. Которые мы читали. Я читаю еще раз. Рабы, повинуйтесь Господам своим по плоти со страхом и трепетом, во простоте сердца вашего, как Христу, не с видимою только услуживостью, как человека угодники, но как рабы Христовы, исполняя волю Божию от души, служа с усердием, как Господу, а не как людям, зная, что каждый получит от Господа по мере добра, которое Он сделал, раб ли или свободный. Сейчас напишите, пожалуйста, 3 способа, как служение. 3 способа служения. Способы на этот раз. Поймите, как христианин, все, что мы не делаем как бы людям. Мы делаем Богу. Если я подчиняюсь, вот почему вам будет легче. Если вы видите своего начальника, неверующего, вы работаете в фирме, и там, неверующие люди все обманывают, но ты должен быть другой. Не обмани никогда никого. Служи с простым сердцем. Служи не как человеку, но служи как будто Богу, Христу Иисусу. И знаете, я жду время, когда фирмы и предприятия начнут просить, звонить в офис нам и сказать, дайте нам верующие на работу. Я жду время, когда правительство Украины увидит разницу между служащим Богу и неслужащим. Когда они скажут, члены этой церкви, они добросовестные, они не убегают с работы, они не покидают и не обманывают больничными, они не уходят заранее, они не бросают работу, они не обманывают людей, они не крадут деньги, не доверяют, пускай они идут к нам работать. И я думаю, что это будет. Это именно, что такое христианство. Вот что такое христианство. Вот что такое христианство. Братья и сестры, 3 вида. Каким образом ты должен служить? Первый, 5 стих. Написано, повинуйся господам своим. Повинуйся старшим. Повинуйся Христу. Повинуйся другим людям. С трепетом и страхом. Что это значит? Благоговение. Служи людям благоговение.
Когда ты благословляешь кого-то, или даешь кому-то улыбку, или даешь кому-то любви, не делай это, ну на тебе, ну замолчи, чтобы ты меня не беспокоил. Нет, сделай это благоговение. Когда начальник говорит, составляет тебе работать лишние часы, когда начальники составляют тебе работать лишние трудиться, лишнее времени, не скажи, о, как это так, остальные работают 8 часов, почему я должен работать 10 часов? Скажи, если вы хотите, я сделаю даже 12 часов. Потому что не вам работаю, не ради вам это делаю, я это делаю Христу. Братья и сестры, смотрите на меня. Тебе будет намного легче, когда ты видишь свою работу, не как работа начальника, не как твоя даже работа, а как то, что ты делаешь для Иисуса Христа. Тебе будет легче. Смотри на все с этой точки зрения, что это для Бога я это делаю. Для Бога я это делаю. Аминь. Это первое. Сделай это благословением, трепетом и страхом. Если ты служишь Богу в церкви, алло, братья и сестры, вы слушаете меня? Если ты служишь Богу в церкви, ты несешь аппаратуры, или ты принимаешь, ты раздаешь конверты, или ты приветствуешь людей, или ты подключаешь музыку, алло, делай это с трепетом и страхом. Если ты будешь выбрасывать микрофоны и аппаратуры, как ты хочешь, это не мое. Но что, если разбьется Бог, церковь купит другой Бог. Ты будешь виновен перед Богом за это. Не только здесь, но даже у себя на работе, даже если у тебя работа в миру. Если ты будешь выбрасывать вещи хозяина и начальника, Бог, ты будешь виноват перед Богом. Не только перед хозяином, не просто перед начальником, но перед Богом. Второй вид, каким образом ты должен подчиняться. Второй способ подчинения. Слушайте и напишите. Библия говорит нам, сделай это, подчиняйся и служи людям простоте сердца вашего, как Христу. Простоте сердца. Братья и сестры, вы слушаете, что я говорю? Служи людям, служи Богу, служить начальникам простоте сердца. Вы знаете, гордыня никого еще не понималась. Гордыня и гордость никому еще не делала честь. Гордость тебя уничтожит. Своим носом. Поэтому сделай все в простоте. Знаете, некоторые приходят в церковь, они такие важные. Мы хлопаем, мы прославляем Бога, они не могут, они слишком большие, крутой. Дорогой мой, это то, что уничтожает человека. А бунт не просто против себя, не просто против церкви, а бунт против Бога. Пойми, все, что мы делаем, Бог требует, чтобы оно было простотой. Будь простым, это не унижение. Будь простым, это не оскорбление. Будь простым, это не значит быть темным. Будь простым, это значит быть наполненным любовью. Будь простым, это значит иметь огромное широкое сердце. Быть простым, это значит быть свободным. Человек, который не свободен, он никогда не может быть простым. Человек, который не свободен, он никогда не может быть простым. Человек, который гордый, он не свободен. Но человек, который свободен, человек, который действительно в большой духовном мире, он простой. Он всем улыбается, он со всеми приветствует. Он не поднимает свою голову так вверх. Никого не замешаешь. Вот поэтому тираны, знаете, что такое тираны? Тираны, диктаторы, они маленькие люди. Вот почему после того, как они уходят, забиваются от них. Но ты не тиран, ты не имеешь дух тирана, ты не имеешь дух диктатуры. Это дух мира сего, это дух эго, который руководит этот мир. Это дух, нечистый дух сатаны. Это дух Люцифера, за чего он был изгнан из неба. Но, дорогой, мы скуплены другим духом. Мы скуплены духом любви, духом Христа. Вау, мы больше того. Поэтому мы ходим в простоте. Мы служим Богу в простоте. Если кто-то нам делает замечание, мы говорим, извините, я не знал, простите меня. Если ты не умеешь просить прощения, если ты не умеешь извиниться, если ты не умеешь признаваться в своих недостатках и в своих слабостях, ты маленький человек очень даже маленький. Ты ребенок, ты вообще не взрослый еще. Если ты не умеешь сказать, что я не прав, я виноват,
Это значит, тебя нужно направить детский сад. Это в духовном мире. Это значит, тебе надо сидеть, открыть 1 Коринфянам, 13 глава, и сказать: Господь, измени меня, измени меня, измени меня. И знаете, не защищай себе так, бурно и шуметь. Будь простым. Простой человек, он может признаться в своих грехах и своих недостатках. Ему это не тяжело, ему это не унижение. И на самом деле, люди, слушайте меня внимательно, люди на самом деле уважают только тех людей, которые умеют признаваться в своих недостатках. Люди тебя будут уважать. Нет, люди не будут тебя унижать. Нет, наоборот. Люди будут уважать тебя, что ты человек честный, что ты человек, который сердце можно видеть прозрачное сердце. Вы знаете, прозрачное сердце – это лучше, чем темное сердце. Третий способ послушания и служения Богу. Третий путь, как ты можешь служить Богу. Нам здесь Библия говорит, это интересно, 7 стих, что служа или служи с усердием, как Господу, а не как людям. Алло, братья и сестры, мне это нравится. Служи с усердием. Как тебя зовут? Саша, как? Да. Петрашенко. Вот почему мне не нравится, когда люди выходят сюда на сцену, кого ты поставляешь, и они говорят: через 2 слова передышки. Здравствуйте, аллилуйя. Братья и сестры, мы здесь. Это нет усердия. Если ты что-то делаешь, делай с усердием. Знаешь, что такое усердие? Это энтузиазм, это жизнь, это радушие. Ты делаешь это, как будто ты заинтересован в этом. Ты делаешь это, ты влаживаешь себе, всего себя в этом. Ты не говоришь: Иисус любит вас, а ты думаешь о своей жене дома. Ты не серьезный человек. Ты пустой человек, и ты такой человек. Все то, что ты делаешь, вложи твое сердце туда. Делай это с усердием. Усердие – это когда ты делаешь это с эмоцией своей энергией, со своим интересом. Ты делаешь это, ты вкладываешь всего себя в это. Ты не говоришь: вы знаете, потому что ты под твоей тяжестью, ты сам под давлением. Поэтому дьявол тебя будет еще больше давить. Братья и сестры, давайте мы будем церковь с усердием. Hello. Все то, что ты делаешь, делай это с жизнью. Пускай люди увидят, что это человек влаживает себе полностью в это дело. Это человек без корыстия. Это человек без лицеприятия. Он делает как для Христа. Написано с усердием, как для Христа, как Христу. Все это значит, это подсказывает нам, что все, что мы делаем для Христа, это должно быть с усердием. Это его требование. Он говорит: делайте все, служа с усердием. Братья и сестры, лидеры церкви, лидеры домашних групп, научись ваших людей быть усердными. Научись им быть жизнерадостными. Научите их влаживать себе в дело. Научите их любить Бога и всем сердцем, и всем разумом, и всей крепостью, всем умением их. Все то, что есть, влаживай себе. Скажите: усердие. Усердие. Если поклоняешься Богу, не поклонись Господу вот так. Аллилуйя, здесь мы, чтобы славить Тебя. А ты смотришь по сторонам. С усердием. Здесь мы, чтобы славить Тебя. Пускай твое сердце будет там. Пускай твоя эмоция будет там. Пускай твоя крепость будет там. Пускай твое разумение сосредоточится в этом. Вот что значит усердие. Если ты что-то делаешь, Библия говорит: делай хорошо. Если стоит делать, то стоит делать хорошо. Не будь разбросанным человеком. Не будь пустым и легкомысленным человеком. Это противоположность усердия. Это легкомысленное. Но мы спасены не только от греха, мы спасены не только от беззакония, мы также спасены от легкомысленности. Это в миру, но мы меняем мир своей праведностью. Это в миру легкомысленность, но в церкви мы говорим, мы учим мир, как жить. Мы учим мир, как мыслить. Мы учим мир,
то, что правильно, то, что неправильно. Now, слушайте, мир – это не наш стандарт. У нас вещи стандарт. Стандарт наш – это Слово Божие. Стандарт наш – это то, что принято и положено в Царстве Божьем. Now, Царство мира сего, оно слишком низко для нас. Царство мира сего, оно слишком аморальное, слишком безнравственное. Но мы с вами, вау, мы живем в том городе, мы живем в том царстве, где другие принципы действуют, где другие правила действуют. Где Иисус Христос есть наш модель. Он есть наш модель для подражания. И мы на самом деле подражаем Его, благодаря Слову Божьему. Поэтому влаживай себя в то, что ты делаешь. Не будь пустым человеком at all, вообще. Не будь пустым человеком. Делай это с усердием, как Христу, не как человеку. Вы думаете, что это нужно? Я думаю, что это нужно. Давайте я быстренько закончу. Аллилуйя. Уже 10 часов, вы заметили? Еще не 10, конечно, около имею в виду. Скоро будет. Аминь. Написано, делай это с усердием, как Христу, а не как человеку. Правда? Откройте еще одно место Писания, прежде чем мы закончим. Евангелие от Иоанна, 12 глава, 26 стих. Евангелие от Иоанна, 12 глава, 26 стих. Евангелие от Иоанна, 12 глава, 26 стих. Научись быть слугой. Научись быть слугой. Научись быть слугой. 12, 26. Кто мне служит? Вот почему я вам говорю, что постарайтесь, чтобы во все, что вы делаете, чтобы это было служение прежде всего кому? Богу. И, братья и сестры, смотрите на меня. Я просто вас прошу. Научите себя это. Знаете, это не придет за один день. Тебе надо это воспитывать в себе. Тебе надо вырабатывать это в себе. Купи эту проповедь. Можно сегодня уже даже купить. Закажи завтра или когда. И слушай еще раз. Когда ты будешь работать и делать что-нибудь, направь себе это в уме и в своем сознании, что я это делаю как Христу. Я это делаю как Христу. Я это делаю как Христу. Понимаете меня? Я это делаю как Христу. Написано здесь, что же, если ты это делаешь как Христу, что же Иисус делает тебе? Кто мне служит, мне да последует. А где я, там и слуга мой будет. Служи Богу, служи Христу на работе. Служи Ему в обществе, в церкви. Служи только Ему. Не пастору даже. Не церкви служи. Христу служи. И кто мне служит, того почтит Отец мой. Что такое почтить? Это значит, он даст честь Ему. Он даст уважение. Он даст Ему премию. Почтит Отец мой. Кого почтит Отец Небесный? Кто служит Христу. Давайте станем. Библия говорит, не обманывайтесь. Все музыканты и прославления, все видите. Мы еще не закончили служение, мы остаемся, мы будем молиться. Библия говорит, Галатам 6, 8. Вы слушаете меня, братья? Не обманывайтесь, не обманывайтесь, не обманывайтесь. Что сеет человек, того и пожнет. Братья и сестры, смотрите на меня. Что ты сеешь? Любовь? Служение людям?